Интернет – великое изобретение. В нем, например, любой желающий может послушать «Времена года» Вивальди и выразить свой восторг в форме лайка. Лайкнул, типа: «Вивальди – молоток», «Автор жод», ну и тому подобное. А, но есть Такие люди, они называются хейтеры. Это люди, которым все не нравится. Они даже под вивальди времена года могут поставить дизлайк и сказать, музыка отстой. Они так и пишут, отстой. А, вы знаете, таким людям хочется сказать, кто ты, чтобы оценивать великого Квивальди. Где ты, а где Квивальди. Итак, песня девочки хейтера о временах года. Летом жара стоит страшная, Без контера жизнь просто ужасная. Аллергия замучила, Сопли текут, мухи кусают, Комары меня сосут. В городе сидеть невозможно. Работать в офисе очень сложно. На море ехать очень дорого. Загораю на мусорных пляжах города. А на пляжах себя тёлки фотают. Ноги длинные, купальники модные. А они фотают. Не вышло ростом я. И вообще... Без одежды я толстая. А вода в реке слишком теплая. В маршрутках люди слишком потные. Все от контеров чихают. А я об осени мечта. Осень пришла дождливая. Люди в маршрутках сопливые. Лето как-то тупо закончилось. Что-то вообще непонятное началось. А потом накатила депрессия. А за ней в институте сессия. Выросли коммунальные. Аж сбои пошли гормональные. Осень, пора ужасная. Мокрая, мерзкая, грязная. А тем мне холодно, в куртке шарка, в маршрутке едешь, как в пароварке. А еще отравление грибами, скачки, давление у мамы. Ветер дует, дождь ждет. Скорее бы снег, но вы пришла, холодая, холодная, с Ангиной провела ночь новогоднюю. Вообще невозможно платить коммунальные. Это получается осенью было еще нормально. Сынек падает и тает, гололед, руки, ноги все ломают. Маршрутки вообще не дождешься. Греюсь, чем могу. Ну так же нахрен сопьешься. Пора морозная, сопливая, хрипозная. На Новый год обжорище, а настроения нет вообще. А в маршрутках люди пьяные, а работать нет желания. Достала за из-под дивана и укатила нафиг отсюда, в жаркие страны. ужасное, жаркое. Плюс 38 под майкой. Вода в океане горячая. Соседи скотины храпящие. Отель возле рыбного рынка. Ангина прошла, подхватила свинку. Короче, не отдых, а полный отстой. Очень рада, что вернулась домой. тут зима февральская, морозы тридцатьские, дубленка у меня холодная, мерзнут органы гетеродные. Продукты все, их э, и мошные. В маршрутках люди все чмошные. Завидуют, что загорела я. Но скоро весна, потепление В апреле аж до этого отвратный был пейзаж. Дороги все разбиты все, маршрутки все такие же, а я после зимы такая толстая, сопливая, а витаминозная. Тихаю, кашляю и жру. Аш! Ненавижу я весну. Пора! Ужасная! Скорее бы лето красное! Почему ученые такие уроды? Не придумают климат-контроль для природы. <плес> Лекарство от гриппа. И чтоб не работать! Чтоб срать, сколько влезет но чтоб не влияло на попу. <laughs> Маршрутки удобные, билеты дешевые. О, не заметила, как лето пришло, кайфовое. А летом жарко кончено. Замкнулся круг, песня окончена. Ата моя маленькая, ноги мои корявенькие, птички дрябленькие, волосы слабенькие, попка висит, правый глазик косит. Мораль. Девчоночки, с природой все в порядке. С собой занимайтесь, начните с зарядки. Виктория Булитка! Ну на зарядку вставать это ж надо рано! А кому это? Ну нафиг, блин, да, это что-то поднимать, что-то опускать, это ж можно спину себе надорвать. Виктория Булитка! А Саша Бережок, жадный, пригласил всех своих родственников на концерт бесплатно. Не догонишь, не догонишь, не догонишь, не догонишь.